пушистых ветках белую камень, распустились кисти белой бахромы. И стоит зеленая, солнце шумит, залезли рынки в золотой огне, а залили в нее, обходя кругом, обсыпая все ветки новым серебром. Дедушка Мороз и не ссыпает по ветвям берез, ходит бородою, белую трясет, топает ногою только треск. Что такое за окном? Сразу в доме посветлело, это снег лежит ковром, самый первый, самый белый. Вот о чем всю ночь свистел за моим окошком ветер. Он про снег сказать хотел и про то, что зиму встретил. На заборах, на крылечке все блестит и все бело. Для свободного местечка всюду снегом намело. Нарядилась и рябина, белый праздничный наряд. Только гроздья на вершине ярче прежнего горят. Дело было в январе, стояла елка на горе, а возле этой елки бродили злые волки. Вот как-то раз, ночной порой, когда в лесу так тихо,